Она не терпит тех, кому важна нажива. Она прекрасна вся от Глушака до Шкива. Царевна внедорожья — это Нива. Я мечтаю в Трофи поехать и на Ниве котлеты объехать. Но не дано, не дано, не дано. Нива говно. Тому, кто скажет, тачка не совсем красива, отвечу: ты не прав, и просто мало пива. А в жизни